И всем привет, мои дорогие подписчики, с вами Нести, и сегодня это новогодний анбоксинг. Да, давненько у меня не было анбоксингов. Итак, сегодня мы будем открывать пэтов, а также декорации к ним. И да, извиняюсь за мой голос, потому что у меня что-то в последнее время горло болит. Ну ничего страшного. Итак, давайте начнем с самого маленького, а закончим с самым большим. И самое маленькое у нас здесь вот такой вот песик. Что ж, не будем медлить и давайте распаковывать. Итак, вот такой вот милый песик. Сам он телесного цвета. И на мордочке у него такой белый градиент. Глаза у него фиолетовые. Этот песик очень милый, и он мне очень нравится. Ну что ж, давайте перейдем к следующим пэтам. И, кстати, следующие уже будут большие наборы. Итак, следующий набор — это набор с песиком и с китенком. Или дельфинчиком. Итак, начнем рассматривать песика. Итак, это песик светло-оранжевого цвета. Также у него белая мордочка. На лапках у него белый градиент. И шерсть в области шеи тоже белого цвета. Глаза у него голубые. Далее у нас дельфинчик или китенок. Но все-таки похоже на то, что это дельфинчик. И если я не ошибаюсь, то он сиреневого цвета. Кстати, глаза у него карие. Из аксессуаров тут такой сноуборд, или как это называется, очки для песика. И вот это не помещается в кадр, вот эта штучка. Точно не знаю, как это называется. Но мы переходим к следующему набору. Итак, в этом наборе у нас зайчик и мышонок. Но в этом наборе вот такой вот зайчик. У него желтые ушки, желтая шерсть под шеей и голубые глазки. А вот этот мышонок, он фиолетового цвета, если быть точнее сиреневого. У него зелененькие глазки, и он безумно милый, и он мне очень нравится. Из аксессуаров тут беговая дорожка и батут. Вот такая вот бутылочка и крючок в виде морковки. Итак, следующий набор уже побольше. И в этом наборе вот такие вот обезьянки. И здесь у нас две обезьянки. Это похоже на девочку, а это мальчик. Дальше вот такая вот мартышка. Ну и две совсем маленьких обезьян. Из аксессуаров тут вот такая вот собачка из шарика. Тортик. Колпачок. Вот такой вот свистулька, или как это назвать. И подарочек. И последний набор с пэтами. Итак, в этом наборе папа и мама, средний ребенок и два вот таких вот малыша. Из аксессуаров тут расческа, зеркало, ножницы, бусы и духи. И что ж, на пэтах это все. Но не спешите выключать видос. Сейчас еще мы будем распаковывать с вами декорации. Начнем мы с вот этого сета. Итак, в этом наборе у нас кровать, пианино, пижама, стол, мусорное ведро и вот такой вот игрушечный домик. И последнее, что сегодня распакую, это гигантский классический сет с мебелью. Итак, у нас здесь тумбочка с телефоном, холодильник, кстати, тут еще и напитки есть, немного еды и канцелярия. Далее вот такой вот портфель, стол и опять пианино, а также куча наклеек. Ну и неужели наконец-то на этом все. И всем спасибо за просмотр. С вами была я, Нести. И я хочу поздравить вас уже с наступившим Новым годом. Опять же, пожелаю вам всего самого лучшего и самого прекрасного в этом замечательном 2018 году. А также спасибо за 1700 подписчиков. Ребят, я вас обожаю просто. В общем, всем спасибо. Ну а теперь всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.